Вот бреду я вдоль большой дороги, в тихом свете гаснущего дня. Тяжело мне, замирают ноги. Друг мой милый, видишь ли меня? Все темнее, темнее над землей улетел последний отблеск дня. Вот тот мир, где жили мы с тобой. Ангел мой, ты видишь ли меня? Завтра день молитвы и печали, завтра память рокового дня. Ангел мой, где б души не метали, ангел мой, ты видишь меня? И Шуберт на воде, и Моцарт в птичьем гамме, и Гёте, свищущий на вьющейся тропе, и Гамлет, мысливший пугливыми шагами, считали пульс толпы и верили толпе. Быть может, прежде губ уже родился шепот, и в бездревесности кружились листы, и те, кому мы посвящаем опыт, до опыта приобрели черты. Недорого ценой огромкие права, от коих ни одна кружится голова. Я не ропщу о том, что отказали боги мне в сладкой участи оспоривать налоги или мешать царям друг с другом воевать. И мало горе мне, свободно ли печать морочит олухов, или чуткая цензура в журнальных замыслах стесняет балагур. Все это, видите ли, слова, слова, слова. Иные лучшие мне дороги права, иная лучшая потребна мне свобода. Зависит от царя, зависеть от народа. Не все ли нам равно? Бог с ним, никому отчета не давать. Себе лишь самому служить и угождать, для власти, для ливрей, ни гнуть, ни совести, ни помысла, ни шеи, по прихоти своей скитаться здесь и там, девясь божественным природы, красотам и предсозданием искусств и вдохновения, трепеща радостно в восторге умиления. Вот счастье. Вот права. Любовь, любовь, гласит предание, союз души с душой родной, их соединение, сочетание и роковое их слияние. И поединок роковой. И чем одно из них нежнее, в борьбе ни равны двух сердец, тем неизбежнее вернее, любя, страдая, грустно млея, оно изноет наконец. Не спится, нет огня, всюду мрак и сон докучный,
часов лишь однозвучно раздается близ меня. Парки бабьи лепетанье, спящей ночи трепетанье, жизнь мышьи беготня. Что тревожишь ты меня? Что ты значишь? Скучный шепот, укоризна или ропот мной утраченного дня? От меня чего ты хочешь? Ты зовешь или пророчишь? Я понять тебя хочу. Смысл я в тебе ищу. Мне Тифлис горбатый снится, Сазандарис тон звенит, на мосту народ толпится, вся ковровая столица, а внизу кура шумит. Над курой есть духаны, где вино и милый плов. И духанщик там румяный подает гостям стаканы и тебе служить готов. Кахетинское густое хорошо в подвале пить, там в прохладе, там в покое. Пейте вдоволь, пейте двое, одному не надо пить. В самом маленьком духане ты товарища найдешь, если выпьешь Телиани. Поплывет Тифлис в тумане, сам в духане поплывешь. Человек бывает старым, а бараш молодым. И под месяцем, под жаром, с розоватым винным паром полетит шашлычный. Свободы сеятель пустынный, я вышел рано до звезды, рукою чистой, безвинной, в порабощенные бразды бросал живительное семя, но потерял я только время, благие мысли и труды. Паситесь, мирные народы, вас не разбудит чести клич. К чему стадам дары свободы? Их должно резать и стричь, наследие им из рода в роды. Ярмо с гремушками да бич. Сядь, Державин, развалися, ты у нас хитрее лиса, и татарского кумыса твой початок не прокис. Дай язык в бутылку и подвинь к нему бокал. Я люблю его ухмылку, хмеля, бьющуюся жилку и стихов его накал. Дайте тютчеву стрекозу, догадайтесь почему, Веневитинову розу, ну а перстень никому. Боротынского подошвы раздражают прах веков, у него без всякой прошлой наволочки облаков. А еще над нами волен Лермонтов, мучитель наш, и всегда одышкой болен Фета жирный карандаш. Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасный, в этой глупости несчастной ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви
в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю. И ночи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг и платье шум, или голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска, за день мучения награда, мне ваша бледная рука, когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умилении молча, нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествия в опочку, а фортепиано. Вечерком, Алина, жальтесь надо мной, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою, но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно, ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад.